Каждый год 9 июля здесь звучала музыка. Бдительная охрана ощупывала взглядами пребывающих гостей. А сам хозяин поместья принимал щедрые подарки от чиновников и В свой 64-й день рождения Виктор Янукович объявлен в розыск и прячется в чужой стране. хочу обратиться всему народу Украины. Первое. без сомнения, он много раз прокручивал в голове события той ночи, 30 ноября 2013 года. На Майдан киевские коммунальщики привозят елку. 4 утра. Минусовая температура. На Майдане остались лишь самые отчаянные протестующие. Человек 200. Полиция строится в ряды и начинает бить митингующих. Э, я... а... Политтехнолог Тарас Березовец общался со многими депутатами из партии регионов. В частных беседах регионалы утверждают тот предрассветный час начальнику киевской милиции Валерию Коряку позвонил один влиятельный украинский чиновник. и стверджували, что на существует телефонный запас и разговор. Трубки звучала музыка. Видимо, звонили из увеселительного заведения. з одного из ресторанов, ведь в дом ресторан, из которого надошла эта команда. Звонивший, минуя главу МВД, передал Коряку приказ президента Януковича. Правда, как утверждают регионалы, он обманул милиционера. Ну, конечно, не давал команды БД студенты, я сказал, о, чистый ты площадь. Но чиновник изменил в приказе всего две буквы. Он сказал зачистить площадь. по разные команды. Одна просто выдавить людей, а другая, значит, оточить и здесь не правомерный Так огромный корабль украинской истории со скрипом накренился и изменил курс. Он завалил первую костяшку, яка посыпала всю пирамиду влады и наполучила. Многие считают, что приказ отдавал глава администрации президента Сергей Левочкин. Человек, который работал на президента, на миг вышел из тени, чтобы президента убрать. Я думаю, так, что Левочки был зацикавлен в том, чтобы поховать Виктора Януковича. Он же разумеет, что эта фигура минула, и она відіграла. И очевидно, что он был зацикавлен в том, чтобы подтолкнуть Януковича. Он уже стоял на краю безодни. Чиновник, который за годы работы в администрации двух президентов, Кучмы и Януковича, завел прочные связи с большим бизнесом и научился зарабатывать, лоббируя интересы толстосумов, понял, что его влиянию приходит конец. Україна Януковича ділила вибор в пользу Росії. В Росії немає олігархів. є лише ті бізнесмени, які Путін дозволяє вести де, бізнес. І тому це настав би кінець впливу Сергій особисто і для Львова в тому числі. І тому Льовочкін прорахував все це, і він зрозумів, що треба позбуватись Януковича, що він по суті є тягарем, який тягне на дно всіх. Хто же такий Сергій Льовочкин? І як Он смог добитися исключительного ісключительного на свого високопоставленого шефа. чтобы затем слить его. Политтехнолог Вадим Денисенко считает, именно Левочкин тогда протянул руку своему будущему патрону. Во многом ему обязан возвышением Виктора Януковича, который из губернаторов стал премьер-министром и на которого было сделано стал. Так, сын генерал-полковника милиции, охранявшего зэков, помог амбициозному донецкому чиновнику и бывшему Зеку перебраться в Киев. Виктор Федорович услуги не забыл. В 2007-м Левочкин руководителем аппарата премьер-министра Януковича. А в 2010-м возглавляет его президентскую администрацию. И был такой термин в скажем так, российской историографии, который наиболее отбывает функции главы администрации, постельничий. У царев, у великого царев І імператорів російської імперії були постійніші. Тобто люди, які відповідали за приватне життя, а по суті вони керували в якості, скажімо так, неформального там, канцлера, сама державними справами. Чотири фунта придворним. Два в умі. Три фунти королю. Полтора в умі. Один фунт. Принцесі. Пол фунта в умі. И того за утро. 6 фунт, неплохо. Да не было никакого конфликта. Вообще, э, мы же мужчины. Если есть вопросы, мы их решаем между собой. Хотя в куларах власти говорили, что в ухо Левочкин получил за уголовное дело против Юлии Тимошенко, которая сфабриковала команда Левочкин, используя широкие связи в судебной системе страны. Первая стадия это поиск виновных. Вторая стадия это наказание невиновных. И третья стадия – это награждение непричастных. Вот сейчас мы находимся на второй стадии. И это дело – еще один гвоздь в крышку гроба Януковича, которого ненавидят сторонники Юлии Тимошенко. Юля! Была встреча президента, и мы ждали, когда зайдет Льовочка. того, для нас было очень важно дожидаться самой реакции президента. В конце концов, президент окончательно вязнет в ловушке, которую смастерил для него Левочкин передо мной ставится задача о формировании новой структуры администрации президента. Задача э, сделать ее более современной. Янукович перестает жить в реальном мире и слишком доверяет своему главному администратору и его людям. Левочкин – это человек, который сумел построить золотую клетку. То есть, в принципе, человек, который смогла Створити Януковичу такі умови, про які в принципі йому не потрібно було думати про десятих проблем. Потихоньку Льовочкін перебирає на себе повномочі президента. Так він міг його огородити від зайвих відвідувачів, від непотрібних запитань, від вирішення непотрібних для Януковича проблем. Починається знамініти званки з ресторанов, один із которых і покачньот. казалось бы, незыблемую карьеру гаранта. Легенды ходят про то, как э, вопросы государственной важности решались в ресторане студии или в кафе «Пассаж». То есть излюбленных местах в те годы. Лошади предатели. Люди мошенники. А что делать? Весь мир таков, что стесняться ничего. Я убежден, что это абсолютно правильно, и мы это будем делать в кратчайшие сроки. В 2012 году глава администрации президента задекларировал почти 12 миллионов гривен дохода и 300 тысяч зарплаты. Согласно декларации, Левочкин владеет квартирой площадью 205 квадратных метров. Глава администрации президента также владеет автомобилем Mercedes S 600 и мотоциклом Harley Davidson. В реальности его старания господин Янукович оценил куда дороже. Вен все гроши а, в людский, я сказал бы, потенциал. Коттеджный городок Золотые ворота. По ту сторону украинской реальности нас пускают чудом. На на Сергей Владимирович. Клёвочкину. Ага. Среди вилл на улице с названием Верховная Рада здесь почивает и избушка Сергея Левочкина. Подскажите левочки дом? Мы не туда, наверное, заехали. Туда. как сюда дать? Судя по всему, даже после побега хозяина у Сергея Левочкина все отлично. Персональный выход к воде, домик эдак на 2-3 тысячи квадратных метров. Какому Сергею Владимировичу? Левочкину. А кто вы такой? Мы приехали к нему здесь. А кто вы? Мы с а? телеканала «Домсиды». Сегодня он белый и пушистый. Почему же о нем забыли правоохранительные органы? никаких санкций, никаких проверок. Мало того, в СМИ Левочкин герой, который прошел сквозь огонь, воду и Виктора Януковича. Был неправ. Вспылил. Но теперь считаю свое предложение безобразной ошибкой. Раскаиваюсь, прошу дать возможность загладить и скупить. А все потому, что, будучи правой рукой президента, он насобирал себе столько друзей, что сидеть до конца жизни ему светит разве только в Верховной Раде. Сегодня Левочкин активно формирует собственную группу народных депутатов. Витаю всех с прибытием на ЗИС партии развития в регионе Украины. Доброе. Как же неловко проговорился, подумал Сергей Ларин, когда на съезде новоиспеченной партии развития Украины бывший замглавы администрации президента назвал ее партией регионов. З'їзд партії розвитку регіонів України. Фу. Добре! Хто ж опять зібрався розвивати Україну? Сьогодні група Сергія Льовочкіна в Раді нараховує близько там 20 депутатів. В основному це мажоритарники, от, починаючи від його сестри, рідної, яка є народним депутатом Юлі Льовачкіна, Закінчуючи там купу різних позафракційних депутатів, незалежних. які такие сами незалежні, як Сергій Льовачкін, А на манеже все те же. У истоков новой испеченной партии уже мысленно получают мандаты старые и хорошо известные регионалы. Я прошу вас. Например, бывший представитель Виктора Януковича в парламенте Юрий Мирошниченко, вытерев слезы, взялся возглавить Партію розвиття України я насправді хочу вам наголосити, що партія регіонів нікуди не поділася. Вона собі працює. і Ми бажаємо її успіхів. Олександр Шаталов, Ірина Горіна і навіть екс-губернатор Одеської області, Ніколай Скорік, Горди собою. Люди порядочні, люди професіональні, люди, бажаючі своєї країні добра. це уламки партії регіонів, які намагаються зберегтися. Делать добро, бывшие регионалы помчались очень быстро. Он привлек таких себе регионалов лайф. Правая рука Левочкина по администрации президента Сергей Малин, другой, скажем так, партнер по этому проекту, Ермолаев, который, очевидно, будет заниматься идеологией. За чьи же деньги банкет? Как жизнь показывает, что бизнес, наверное, важнее, чем политика. Друзья, которые легко купили целый телеканал. Неужели не могут себе позволить какую-то маленькую и беспринципную Верховную Раду? За 250 решение принято, дякую. Политологи подозревают, с такой поддержкой группа имеет все шансы заново пройти в парламент. Про это иллюзия, что у людей развивается выбор, зайдут новые влечения. Вот Левочкин будет заходить в тюрьмах, в возможно, в тюрьмах разными колорами. Но на всякий случай у господина Левочкина всегда есть пару запасных вариантов. Мы будем решительно наводить порядок и с этой заразой. Его, скажем так, протеже, господин Лешко выступил супер успешно. Показал всю мощь и эффективность телевизионных технологий. Человек, задача которого входила размывание оппозиционного протестного поля клоунизация оказался на третьем месте сегодня например вижу летит бабочка крошечная безмозглая крылышками бег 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 ну дуры дуры воробушка тоже не лучше я не ходил с кабинета, не смотрел. Я проходил, посмотрел кабинет, и кабинет для меня не важен. уважаю там Левочки на эфир, то, до партии Да? Вот, багато людей про це говорят, много людей в фракции цієї політичної силы належить до кола так званих газовиків, то до Сергея Левочкина, Фирташа. На самом деле, ходить за советом и деньгами совсем близко. Вот дом Левочкина в наилитнейшем поселке под Киевом «Золотые ворота». А вот дом его соседа, главного советника мэра Киева Игоря Никонова. Кажется, все было спланировано заранее, дабы рычаги Верховной Раде всегда были под рукой. А со свержением Януковича политический карт-бланш оказался просто в его руках. А его руки в других, надежных руках. Именно с Фиртышем еще год назад они небрежно разгребли пополам акции телеканала «Интер» стоимостью в миллиард долларов. Половина цієї може бути плати Фірташа за услуги Льовачкина. Ведь іменно через нього коли записувався на президентський прийом і Дмитрій Фірташ. Подяку за це, Янукович дозволяв Льовачкину і людям входити до наглядових рад найбільших державних корпорацій монопольних, Хашатбанку. Інше нарешті був допущений до свята святих газової труби. І на цьому газовому бізнесі власне Львовачкіна заробив свою основну ставлю. Газовый монстр Украины, компания «Росукрэнерго», детище Дмитрия Фирташа, долгие годы являлась фирмой-прокладкой для отмывания миллиардов долларов для Фирташа и его друзей. Это мой бизнес. Вопросы товарища Фирташа непосредственно, напрямую с президентом решал Левочкин. Он пытался показать себя европейским политикам, Но европейским были только цены. Цены за его бизнес на президенте. В придворных кулуарах он переплюнул самого Медведчука. Ведь даже куму Путина не удалось того, что с легкостью проворачивал Сергей Владимирович. Его связи с Фиртушем прямое тому подтверждение. Ситуация, в которую мы попали, она имеет две составляющие: Это Имиджевая составляющая и сугубо финансовая составляющая. Зарабатывать тихо получалось не всегда. За годы власти даже он самый закрытый кардинал власти не спрятал в своем черном плаще попытку приватизировать государственный Укртелеком и не менее государственный Киевгорстрой. Соратники Януковича звонуватели у будивальных аферах. Порахували приблизные сбытки близко миллиарда гривен. В конце апреля правоохранительные органы разоблачили коррупционную схему хищения имущества компании «Киевгорстрой», к которому причастны экс-глава администрации президента Сергей Левочкин и глава госуправления делами Андрей Кравец. Вы разъясняете Януковича и Левочкина. Правая рука, можно сказать, Януковича, который выполнил все его заказы, это вопрос даже не политической ответственности, это вопрос криминальной ответственности. Но это лишь одна из немногих разоблаченных схем, на которых годами наживался самый приближенный к президенту чиновник. Эти схемы ждут отдельного расследования. Но дождутся ли? Неужели человек, который годами умело манипулировал самим президентом, вышел сухим из воды?